паразит, который да. живет на территории. Да, и есть идея города. вообще его расформировать. Вот я вам скажу. Но все вопросы я с ними решала. И сколько они всего мне обещали. Походи, я позвоню. Вопрос тех вопросов, вопросов, которые вы только что задавали, ни одного этого вопроса, который вы им задали, они не решили. Они на вас все говорили. Туда пришел не человек две недели назад, молодой парень, директор КП Плеса. Плеса. Что мы можем ему предъявить? Ну что, две недели, как он занял пост вместо походия. Поэтому... Я вам обещаю, и я это говорю, что я есть ну, но это, скажем, э, в ваших руках копье, которым вы должны пробивать любые ответы. Но вот эти люди, поверьте, они здесь ни при чем. Голова администрации, там, несколько месяцев, но, там кто-то еще, пожалуйста, давайте отвечать за свои дела. То, что я проведу. Но за этим никто не ухаживается. Внизу дорожки обваливаются. Никому не, не взяли, никто не взял на, на обслуживание, на баланс О, вот что? эту при, что, прибрежную часть. А сейчас, сейчас возле дома, либо весь песок осыпается, дорожка была сделана, э, тоже ее почти нет. Куда не ни обращайся, никто не хочет восстановить эту дорожку. Никто не хочет укрепить этот берег. Почему я вам так вот говорю? Я очень много связывалась с этим вопросом. Лет, наверное, 10. И в Дарлинскую администрацию, и в Плеса, и в Благоустрии, и города, и района. Это просто, вы, вы знаете, не все не меня знали. Смотрели. Было Это у занимает. меня чуть-чуть времени от работы, и я ко всем ходила на прием. Они все меня знали. Ничего сдвинуть с мертвой точки нельзя.